если пить захочет, ему есть из чего попить? Пить, да. Нет, есть. Есть с собой, да. Мы в каждом рюкзаке у нас все есть. Ой, эти Лев, мини-лев. Он такой в таком возрасте. 7 лет ему сегодня. Олег Алексеевич взял его сегодня на руки. То, что талисман 7 лет. Хорошая цифра. Дай Бог, что ему повезло. На удачу, Олег Алексеевич. Дай Бог, что ему повезло. Какие приветы, красивые, гарни. Он с детьми попозировал. Мне говорит, это как-то нужно его... Ты модель. Да. Парни. Тигры, а уши какие. А ушики какие.